По итогам уборочной кампании у Стерлитамакского района наибольшие показатели в намолоте зерна и зернобобовых культур. Хотя погода нынешним летом, конечно же, этому не благоприятствовала. Но как удалось добиться этих показателей, обсудим сегодня в программе «Интервью». Здравствуйте. Я представляю гостя в студии Рита Самигуллина, глава администрации Стерлитамакского района. Рита Мадариковна, здравствуйте. Здравствуйте. Вот мы сегодня говорим о том, что по итогам уборочной кампании Стерлитамакский район показал высокие показатели именно в намолоте зерновых и зернобобовых культур. Вот за счет чего это удалось? Потому что давайте вспомним это лето. Оно же было дождливым, мягко говоря. Ну, на самом деле это правда. Но надо сказать, что Стерлитамакский район – это на самом деле житница Республики Башкортостан. И оно является аграрией, это основной источник получения дохода для сельчан, основное место занятости. И, конечно, Стерлитамакский район каждый год подтверждает, что она та самая житница. Но вдумайтесь только в цифры. Если привести цифры, то в Стерлитамакском районе у нас 5 крупных сельхозпредприятий, 94 крестьянско-фермерских хозяйств, 30 кооперативов и 14 тысяч личных подсобных хозяйств. И, конечно же, усилия всех аграриев, они привели к большому получению урожая, несмотря на то, что год выдался очень сложный. Надо отметить, что каждые 15 тысяч тонн зерна и зернобобовых культур произведены в Стерлитамакском районе. Но год выдался обильным на осадки. Если взять с весны до середины августа, примерно выпало 650 миллиметров осадков. Это очень большая цифра. Я даже вспомнила, что аграрии мне присылали фотографии. Вот буквально на поле находится пруд, вот образовался из осадков, и там находятся гуси, там находятся лебеди, утки. Но это не бывало, это вроде бы смешно, но на самом деле аграрии потерпели большой урон. Мы посчитали, в этом году у нас примерно на 305 миллионов рублей вот, подтвержденных убытков, но тем не менее район сохраняет свои лидерские позиции. Это на самом деле очень здорово. И большой вклад в это лидерство у нас влили организации такие, как СПК Калинина, Дружба, Фрунзе, Рощинские. И надо сказать, что в этом году мы намолотили, общий валовый намолот составил 210 тысяч тонн зерна и зернобобовых культур при урожайности 35,5. Это очень большая цифра, самая большая в Республике Башкортостан. И остается сказать большое спасибо. И вот эту вот благодарность, наверное, мы увидели от главы Республики Башкортостан. 1 ноября наш район награждали за первое место за достижение показателей в производстве сельскохозяйственной продукции. Это большая радость для нас. Но сейчас еще и поставлена задача о развитии именно молочного скотоводства. Вот как в этом направлении работаете? Да, на самом деле есть по всей Российской Федерации есть вопросы, есть проблемная тематика. Вот заметили, наверное, вставал вопрос о производстве сливочного масла как проблема. Молочное скотоводство и животноводство в Республике Башкортостан достаточно развито. Ну и один из самых таких крупных инвестпроектов находится на территории Стерлитамакского района. Сельхозпредприятие имени Калинина сейчас строит большой такой технологическую молочную ферму, в котором будут находиться примерно 5000 голов фуражных коров и 11 тысяч общего поголовья. Это очень, очень большие цифры. Я думаю, что это предприятие, которое будет показывать результаты высокие даже на уровне Российской Федерации. Ну и, конечно, впереди у нас в планах мы сейчас занимаемся подборкой земель для акционерного общества Рощинска, для развития такой же фермы уже на 3000 голов. Но если по инвестициям посмотреть, то инвестиции первой фермы это примерно 6 миллиардов, а вот второй это примерно 3 миллиарда. Это большие вложения. И, конечно, стабильность республики именно в этой отрасли, в молочнотоварной отрасли, оно будет достигнуто. Я не только в это верю, я это знаю. Сколько рабочих мест создается вот благодаря реализации этих инвестпроектов? Ну, на сегодняшний день вовсю идет стройка СПК «Калинин». Там примерно работает 630 человек, но это со стройкой вместе. Но в будущем предполагается рабочие места до 200 человек. Это тоже большой, потому что район он получает доход от доходов именно от заработной платы 13-14%. Поэтому
Да, все будет зависеть от рабочих мест, которые создаются крупными аграриями Стерлитамакского района. Рита Мадариковна, но вот вы у руля администрации Стерлитамакского района, можно сказать, что не так давно, еще года нет. Но тем не менее, вот такие вот вы ходите на передовые позиции, есть какие-то показатели, в которых вообще очень такие серьезные скачки, за счет чего удается, тем более женщина, как удается руководить, когда в районе в основном и мужчины есть, и аграрный сектор, это всегда мужчины, редко там женщины тоже встречаются. Ну, скажу не тая, что когда я шла вот главой в конкурсе, депутаты избрали меня главой, у меня был некий страх, потому что здесь работают такие крупные аграрии, серьезные мужики, и быть женщиной и руководить вот каким-то вот этим направлением, в котором ААСой, немножко было страшно. Но настолько у нас народ добрый, воспитанный, трудолюбивый в Стерлитамакском районе, настолько серьезные эти мужики, они взяли меня, вот буквально я себя среди них чувствую хрупкой женщиной. Они мне во всем помогают, и у меня очень слаженная команда. И настолько добрый стерлитамакский народ, во всем чувствует поддержку. И вместе вот с этой командой, вместе с народом у нас сейчас получился большой рывок в достижении определенных результатов. Ну, например, привести рост собственных доходов. Мы были 54-е в Республике Башкортостан. За 10 месяцев мы достигли места, 3-е место в Республике Башкортостан. Безработица то же самое, сдвинулась на 10 позиций, с 37 на 27. Если рост доходов на одного человека, 48 место, мы сразу на 18 позиций прыгнули вперед, на 30 место. Ну и практически во всех показателях рост инвестиций, рост каких-то определенных данных, мы везде сейчас скачем вперед. Нас это очень радует. И, конечно, в этом помощь не только вот самих сотрудников там, администрации, но и всех аграриев и жителей Стерлитамакского района. Ну вот один из самых показателей, в которых произошел такой скачок, это рост собственных доходов. За счет чего удалось этого достичь? Да, мы провели такой дотошный анализ. Оказалось, что в Стерлитамакском районе очень много земель, там, дорог не были поставлены на кадастровый учет. А постановка на кадастровый учет это сразу дает этот скачок, потому что начинают поступать налоги. Некоторые отдельные предприятия, они перешли в ранг крупных. Мы стали получать доход, отработали с предпринимателями. И налоги от предпринимателей тоже стали стабильно поступать. То есть мы взяли под контроль вот все поступления. Но есть еще проблема, над которым мы будем работать. Прыгнуть-то легко, вот удержать будет трудно. Поэтому будем работать, потому что Стерлитамакский район – это один из 2 районов, у которого нет своего районного центра. Есть сложности вот с этим вопросом. И мы постоянно должны доказывать, что мы имеем право быть среди лидеров. Ну, мы, в принципе, среди лидеров и по жилью, по строительству жилья, например, с 5-й позиции мы на 4-ю переместились. Если брать аграрный сектор, в принципе, я уже результаты сказала, на молодзерна мы тоже 1-е место. Если брать, ну, остальных мы тоже подтянемся. Я думаю, что с такой слаженной командой, которая сложилась в Стерлитамакском районе, нет преград. И вообще нет ничего невозможного. Это мой девиз жизненный. Девиз отца, кстати, председателя колхоза, и он был экономистом в колхозе на селе. Я сельский житель, поэтому вот это слово «нет ничего невозможного», я его могу применить как вот девиз. Тогда вот эти все вопросы вам недалеки? Нет, нет, конечно, нет. Аграрные вопросы, ну, предыдущее место работы у меня было директор колледжа, и когда была директором колледжа, я никогда не думала, что у колледжа могут быть такие земельные угодья. Вот у нас 1200 гектар земли было, мы обработкой растениеводства занималась. Каждое лето я работала дояркой в колхозе. Вот когда я училась, я закончила, у меня 2 высших образования в БГУ, биологический факультет и юридический факультет. Тоже с красным дипломом я его закончила. Но тем не менее, приезжая домой в деревню, председатель колхоза каждое лето меня заставлял вот работать дояркой. Но приходилось, это очень тяжелая работа. 25 коров у меня было в группе. Ну, я доила. И они наверняка показывали самые высокие надои. Ну, я сейчас этого не помню. Но я точно старалась, чтобы не подвести отца, свою семью. Поэтому вот это вот работает. Но я точно близка к земле.
Сейчас одна из тенденций, мы обращаемся к туризму, причем развиваем внутренний туризм. И вот какая здесь база? Везде строятся глэмпинги, кемпинги. Что у вас в этом плане есть? Да, этот вопрос мы тоже поставили среди приоритетных, но есть, конечно, проблемы. Какие проблемы? Из-за того, что Стерлитамакский район, он аграрный район, у нас мало земель, которые не задействованы в аграрном секторе. Даже вот если цифры посмотреть, 1554 предпринимателя в районе находится, и из них 23 как раз занимаются туризмом. Ну, достаточно хорошая поддержка получена на федеральном и республиканском уровне. Например, за 2 последних года 30 миллионов рублей – это субсидии федерального и республиканского значения. Есть 4 базы отдыха, это глэмпинговые базы, кемпинги, ну и, конечно, придорожный сервис. Он является приоритетным. Практически мы занимаем тоже лидирующие позиции в Республике Башкортостан. У нас этот сервис, он даже лучше развит, чем в Уфе по нашим показателям. И в этом году мы даже будем открывать крупную такую торговую точку, которая будет находиться на трассе Стерлитамак-Стерлибаш-Федоровка. То есть в этом направлении мы активно работаем. Ну вот в силу, насколько мы это можем сделать. Ну вот земли, вопрос земель ограничивает немножко развитие вот в этом вопросе, но тем не менее мы стараемся. Рита Мадариковна, я знаю, что вы и сами бывали в зоне СВО, с гумпомощью ездили туда. Какая сейчас поддержка оказывается? Вот вообще как люди откликаются на то, чтобы поддержать бойцов, их семьи? Тема такая щепетильная, близкая ко мне. Может быть, конечно, вот мое женское такое нутро испытывает вот эти чувства самые теплые по отношению к тем, что у меня муж военный, и вот эта тематика, военная тематика, помощь, доблесть, честь, это как раз наши семейные ценности, поэтому я к этому вопросу отношусь очень трепетно. Стерлитамакский район один из самых первых поехал на оказание помощи в зону слаживания. Это был первый наш гумконвой в Республике Башкортостан, как раз из Стерлитамакского района. Я вот, знаете, будучи главой, настолько была удивлена, сельские жители. Это же обыкновенные сельские жители, но они собрали 22 гуманитарных конвоя, 60 тонн помощи. Это же огромная сумма и огромные вложения. Это и бензопилы, это генераторы, это строительный материал, это металл. Это, ну и, конечно, какой гумконвой без веников, без матрешки, без душицы, без трав наших. И когда сама поехала, ну, сначала вот солдаты как-то отнеслись, ну, только я новая глава, вот приехала, они меня не знают, тем более я родом не из Стерлитамакского района. Но потом вот мы стали общаться, и я испытываю самые теплые, и они провожали меня уже, они обнимая провожали, брали вот эти письма с трепетом. В глазах я у них почувствовала такую теплоту, и я их тоже сама крепко-крепко прижимала за мам, за сестер, за жен. То есть мы очень сильно помогаем всем районам. И, конечно, большое спасибо хочется сказать всем нашим агропредприятиям. По первому зову все кидаются на помощь. Ни одно предприятие нашего района практически не осталось, чтобы не помогло. Я даже могу вам привести, кстати, пример. Буквально 2 недели назад у нас приехали парни из зоны СВО. Они, значит, привезли у нас в детский сад коробку печенья и стали спрашивать, кто это такие. И оказывается, что именно этот детский сад у себя на приусадебном участке собрали яблоки, высушили, отправили парням с весточками от детей, с картинками. И они вот эти весточки привезли через год этим детям, потрепанные весточки. Они говорят, вот эти яблоки нам согревали душу. И с печеньем пришли, у нас даже, по-моему, сюжет был вот на эту тему мы сняли. Это было очень тепло и душевно. Поэтому мы как работали и работаем над этой темой. Но, знаете, это не только гумконвой. Семьи, которые находятся на территории Стерлитамакского района, они тоже испытывают, им нужна помощь. 500 парней из нашего района, они сейчас находятся на зоне СВО. И примерно 400, которым вот понадобилась помощь в районе женам, мамам, детям, мы помогли. В основном, конечно, это бытовые вопросы. Ну и каждой встрече с населением я всегда призываю, что не обделяйте вниманием эти семьи, не обделяйте вниманием этих детей, у которых папы находятся на зоне СВО. Женам помогите, у которых мужья находятся на зоне.
матерям, у которых сыновья находятся там, потому что это очень важно, оказывать внимание. Даже это же не обязательно материальная помощь, это и моральная поддержка, теплые слова. Даже у нас было такое, что женщины собирались и помогали полоть огород. Ну, есть такое. Я рада, что в Стерлитамакском районе такой чувствительный народ. Благодарна просто. Ну, не все держится в этом мире исключительно на материальном. Иногда моральная поддержка бывает гораздо важнее. Да, конечно. Рита Мадариковна, спасибо огромное, что пришли сегодня к нам в студию, рассказали о том, как обстоят дела в Стерлитамакском районе. Мы желаем вам успехов дальше. Спасибо огромное. Спасибо. Это была программа «Интервью». Спасибо, что были с нами.